А вот скажите мне русский только честно, чи верите вы в карму? А то я смотрю, ви пытаетесь жити як то так, що от її вроде не существует. При цьому вона постоянно намагається вам про себе напомнить. От чи пам'ятаєте ви, наприклад, свою от цю бурну радість від розрушення Каховської дамби на Дніпрі? І ви що, думали, що вам за це взагалі ніяк не воздасться? Ні, ви можете і далі продовжувати жити з мислю, що з вами такого ніколи не случиться. В Орске прорвала дамбу. Часть города эвакуируют. Об этом сообщает ТАСС со ссылкой на источник в оперативных службах. В зону подтопления могут попасть около 4000 домов. Прорыв дамбы угрожает в первую очередь частному сектору Орска. В зону подтопления могут попасть до 4000 домов, в которых могут проживать до 10 тысяч человек, сообщил источник. О затоплении также рассказал губернатор Оренбургской области Денис Паслер. Он сообщил, что на территории Оренбургской области из-за паводка введен режим ЧС. Ранее в городе звучали сирены, предупреждающие об угрозе прорыва. На ней обнаружили две протечки, одну из которых засыпали бутон. Ну вот вам, собственно, и карма, и даже карма вдвойне. Потому что если мы имеем дело с орками, то, ну, я тогда должна называться их столица. По-моему, Орск один из самых удачных вариантов. Так что это все вам забирайте. Это ваша карма. И даже карма в тройне. Бо от ви не задумались ніколи. Откуда ми знаємо названня цього сраного городішки. А ми знаємо, вже стикались. І це названня ізначально визиває у нас такі приятні асоціації. Захватчик Крыма. ВСУ потопили Орск в Бердянске. Военно-морские вооруженные силы Украины сообщили об уничтожении в оккупированном России Бердянске большого десантного корабля Орск Черноморского флота РФ. Орск стал первым кораблем оккупантов, вошедшим в городской порт после начала горячей фазы войны. Я же говорю, карма. Все, что Орск, на обязанной ты на дно. Ну, чтобы карма была полная, еще такой контрольный выстрел должен был прозвучать в Орске прорвала вторую дамбу. В Орске прорвала вторую дамбу, защищавшую новые микрорайоны. В поселке Никель начались перебои со светом. Там идет срочная эвакуация. В возможную зону затопления также попадают в поселки строителей и Лесоторговый. На данный момент, по информации МЧС, в Орске эвакуирован 1121 человек. В городе затоплено больше двух с половиной тысяч домов. И у вас и эвакуация совсем уже такая, как русская произошла. У вас там что, по пол человека только на дом живы, или что? Ну, в принципе, что париться? орские бабы новых нарожают, да и что? Что-то произошло? Да не должно было. Спокуха. Мэр Орска осматривал дамбу за два дня до прорыва. Мэр Орска Казупица 3 апреля отмечал, что угрозы прорыва дамбы нет. Ну, нет и нет. Ну, ну хорошо. Будем считать, что жителям Орска повезло. А карма-то таки не в ней. Не надо. Сколько мы там у них уже этих карт насчитали? Три? Ну, то надо вам еще и четвертую, нам не жалко. Дамба должна навсегда решить проблему угрозы подтопления, что известно о строительстве дамбы в Орске, из-за прорыва которой затопило тысячи домов. И можно ли было этого избежать? В эксплуатацию дамбу сдали в 2014 году. Нет, не могли бы этого избежать. Если объект, построенный в кармическом для вас в 2014 году, он одни из счастья должен вам приносить. Обязан. И не надо. Учить российскую власть, что с всем этим делать. У них сейчас одна единственная технология. Универсальная. Что не случится, а оно обязательно случится. Если ты вместо обустройства своей жизни занимаешься разрушением чужой, то можешь и все свои фэкапы списывать на нас. Нам привычно, а вам, я так понимаю, так легче. Прорыв дамбы в Орске, диверсия офицер озвучил неприглядную для властей версию. По мнению собеседника Первого русского, говорить о вмешательстве в это дело незалежной или западных спецслужб представляется возможным, если только сами чиновники Оренбургской области, отвечающие за эту дамбу, являются агентами спецслужб и делают все это умышленно. Но скорее всего опять-таки проблемы наши как раз состоят в неответственных чиновниках. И, как говорят, на фронте хуже нет врага, чем командир дурак, добавил он. Не, алло, это ж ты вообще-то Путина только что таким вот образом обосрал. Но мы все равно прозвучали. Это радует. Да, это вот единственная версия, которую они рассматривают сразу. Автоматически. И, ну, ну никак не хочу от нее отказываться. Шукают малейший какой-то повод, чтобы обвинить нас, что это мы заставили их эту развалюху из гамна и палок построить. И это обязательно их еще больше сплотить вокруг их дурной власти. Яка на них тупо насрала. Песков. Жители подтопленного Орска стойко переносят паводок. Песков отметил, что и местные власти, и жители пострадавших районов работают, не жалея себя. А сами орки из Орска знают, что они стойко это все переносят? Можете выйти им прямо в лицо, а так все это и сообщить? Они явно обрадуются, а они все собрались как раз на последнем оставшемся клочке суши. Жители Орска вышли на стихийный митинг к мэрии. Пострадавшие от паводка. жители Орска вышли протестовать на Комсомольскую площадь у администрации города. У тебя какие мы смели вдруг. Чей не повод для российской власти, чтобы так непристойно себя вели. И по-моему, она сейчас вместо сочувствия, сострадания и помощи вам, она сейчас вам еще больше потоп устроит, чтобы знали. И будет там вместо жить сухо и комфортно... Чем... В тюрму всі сядете, і купоже теж затопить. І, кстати, можете заодно у нас спросити, а чому це ми вам не сочувствуємо? Ну, якщо це ще комусь А Тому я, прежде відповідати цим терористам, які дозволили собі бунтувати проти власті, я б у них спросив, а де ви в Том Оргській, де ви взагалі работаєте? Нет, де ви працювали. В российском Орске прорвала вторую дамбу и остановили НПЗ. Эвакуация проходит и в Оренбурге. Как пишет РИА Новости, вследствие паводка приостановил работу Орский нефтеперерабатывающий завод. Делается это, чтобы избежать экологического риска и соблюдения техники безопасности. О, минус еще один НПЗ. А значит, нам не надо сидеть ломать голову над тем, как по нем беспилотником долбануть. Карма сама все сделала. И она у нас уже по счету, но нам мало. Нам надо, чтобы вода поднимала все выше и выше и сносила то, что еще не успела снести. Вот угадайте, про что я сейчас. 7 предприятий Орска попали в зону затопления. Из 19 предприятий Орска, работа которых находится на мониторинге Минпромэнерго Оренбургской области, 12 не пострадали от паводка и работают в штатном режиме. В том числе в обычном графике функционирует механический завод, Орский машзавод, Уралмашгорное оборудование, Орский завод металлоконструкций. Ай-яй-яй, мало, мало мы требуем продолжения банкета. Это же не просто заводы. До некоторых из них мы имеем такие, знаете, прямые интересы. И мы дуже заинтересованы в том, чтобы с каждым, с каждым работником одного из таких заводов, чтобы обязательно случилось что-то нехорошее. Холодильники Орск. Помните такие присылки? Были? Такие, реально страхопудала. Так вот они их там больше не производят. Механический завод раскрывает свои секреты. Долгое время, даже после окончания войны, предприятие было засекреченным. Заводчане не имели права рассказывать о том, что они, к примеру, изготавливают технические машины по обеспечению запуска ракет. Когда мы с будущим мужем познакомились, оказалось, что он трудится на механическом, рассказала Татьяна Звездочкина. На вопрос «Что делаешь ты?» он ответил «Ведра, кастрюли». А потом выяснилось, что работал в цехе по выпуску реактивных систем залпового огня, таких как «Ураган», «Смерч». Сегодня на территории завода создано два предприятия – ЗАО «Механический завод» и ТПК Орские заводы. Первый же является лидером среди российских производителей артиллерийских гильз средних и больших калибров. Имеет патентное изобретение гильза для метательного заряда. Так что если мы вам сейчас пожелаем остаться живыми и здоровыми, так вы туди завтра выйдете на работу и продолжите клепать снаряды и ракеты, какими ваши соплеменники продолжат убивать нас. Ні-ні, давай вода, прибивай, прибивай, побольше та повище. Якщо вона навіть не снесе, к чортої матері цей долбаний завод, то нехай йому хоч що то там інфраструктуру попортить, електрику відключе, роботників розжене. І ну, хоч як то вас дасть справедливість цим пособникам у бійці ваша карма должна накривати вас поповне. Потому что ну, с этим Орском ну, сколько всякого зла на нашей земле повязано. Именно туда, я напомню, за активную деятельность в Кирилло Мефодиевском товаристве был сослан Тарас Григорьевич Шевченко. Так что у нас с этим Орском свои счеты, и не только у нас. Вся эта область Оренбургская, она создана как такая, знаете, штучная русская прослойка между Башкортостаном, столицей которого, кстати говоря, должен был быть Орск, и Казахстаном, столиця, якого, ще при Савке, тоді був такий киргизський край, нескільки років був Оренбург. Потом от взять і тому російські вирішили взяти з собою розділити ці два родственні тюркоязичні народу, за що їм зараз і прилітає. Так що, а дайте краще цю землю? Хазяїну, від гріха подальше. Що від гріха? Бо пам'ятаєте, може, таку біблійську історію про Содом і Гомору? А Путин Калян вряд ли помнит то, ще задолго до Рюрика было.